Excuse-moi de t'avoir fait attendre. On réglait ces dernières choses sur le climat. Toi, tu as la sagesse de te tenir en... Надеюсь, что теперь климат будет лучше. J'espère que depuis, le climat sera meilleur. Oui. Пообсуждали, все будет хорошо. Nous en avons discuté, vous en avez discuté, maintenant tout sera bien. Вот. Хотя причины изменения климата все-таки пока неизвестны, честно говоря. Quoique les raisons du changement climatique sont jusqu'à présent inconnues. Ну, вы знаете, нашу позицию, если уж мы начали об этом говорить, мы придерживаемся на Парижских соглашениях. Mais vous connaissez bien notre position. Si nous allons commencer à en parler, nous tiendrons aux accords de Paris. У нас решение принято по этим вопросам. La décision est prise И мы намерены их исполнить. et nous la suivrons. Вот. Что касается двусторонних отношений, то я бы хотел отметить, что после нашей встречи в Версале все, о чем мы договорились, все реализуется, двигается. En ce qui concerne les relations bilatérales, je tiens à souligner que depuis notre rencontre à Versailles, tout ce que nous avons décidé se réalise. Мы приняли вашего министра иностранных дел, вот недавно в Париже состоялись повторные консультации позавчера. Nous avons reçu à Moscou votre ministre des Affaires étrangères. Avant-hier, les nouvelles consultations ont eu lieu à Paris. У нас, несмотря на все сложности, активизируются экономические связи. Malgré toutes les difficultés, les liens économiques s'activent. И растет товарооборот. Et le chiffre d'affaires monte. В первом квартале вырос почти на 24%. On note la croissance de 24% pour le premier trimestre de cette année. Мы рассчитываем на активную работу Совета по экономическому, финансовому и промышленному сотрудничеству. Nous espérons également le travail actif du CEFIC. В соответствии с вашим предложением начали работу по подготовке и созданию форума общественности. Et suite à votre initiative, nous allons commencer le travail pour mettre au point le forum des sociétés civiles. Так что, в общем, двигаемся по всем направлениям, о которых говорили в ходе встречи в Версале. Donc je peux constater que dans tous les domaines dont nous avons parlé à Versailles, nous avançons. Merci beaucoup, Président cher Vladimir. D'abord, merci pour l'engagement clair sur le climat. C'est important. Спасибо, Владимир. Спасибо в первую очередь за то обязательство, которое ты взял на себя в рамках климатических изменений. Это очень важно. Parce que si nous ne nous engageons pas, rien ne se fera spontanément. Если мы не будем брать на себя обязательства, ничего спонтанно просто так не получится. Et je pense que c'est compatible avec plus d'innovation, plus d'activité économique et à la fin une discussion qui sera justement plus cohérente autour de la table du G20. Я думаю, что все это совместимо и с инновациями, и с экономическим ростом, и в конечном итоге, я думаю, за столом 2020 все примет больше связности, больше логики. Nous avons ce matin, je ne reviens pas à évoquer le sujet ukrainien avec la chancelière, nous aurons l'occasion d'en reparler. Pour tout ce qui est des sujets et bilatéraux et des sujets régionaux, je me félicite aussi de la qualité et des relations de travail qui se sont nouées depuis. Мы сегодня об этом говорили совместно и с тобой, с канцлером Германии. Я думаю, что об этом у нас будет еще возможность поговорить вот сейчас во время двусторонней встречи. Мы обсудили некоторые двусторонние вопросы, мы также обсудили некоторые региональные проблемы. И я с большой, мне очень отрадно, когда констатировать качество и интенсивность нашего обмена. Et qu'il s'agisse du dialogue entre les sociétés civiles, du dialogue de Trianon, ou des relations de travail sur l'ensemble des dossiers que nous avions vus, je note aussi des avancées tangibles et je m'en félicite. Я констатировала большие достижения по всем областям, и в том, что касается гражданского общества, и в том, что касается трианонского диалога, и мне это очень отрадно. Donc je pense que maintenant, nous pouvons passer à une nouvelle phase, comme nous avons vu l'un et l'autre, que nous faisions ce que nous disions. Ну а теперь я надеюсь, что мы перейдем к новому этапу, то есть мы перейдем к конкретному выполнению всего того, что было задумано. Excuse-moi de t'avoir fait attendre. On réglait ces dernières choses sur le climat. Toi, tu as la sagesse de te tenir en...
Надеюсь, что теперь климат будет лучше. J'espère que depuis, le climat sera meilleur. Oui, Пообсуждали, все будет хорошо. Nous en avons discuté, vous en avez discuté, maintenant tout sera bien. Вот. Хотя причины изменения климата все-таки пока неизвестны, честно говоря. Quoique les raisons du changement climatique sont jusqu'au présent inconnues. Ну, вы знаете нашу позицию, если уж мы начали об этом, то, несмотря на все сложности, активизируются экономические связи. Malgré toutes les difficultés, les liens économiques s'activent И растет товарооборот. et le chiffre d'affaires monte. В первом квартале вырос почти на 24%. On note la croissance de 24% pour le premier trimestre de cette année. Мы рассчитываем на активную работу Совета по экономическому, финансовому и промышленному сотрудничеству. Nous espérons également le travail actif du CEFIC. В соответствии с вашим предложением начали работу по подготовке и созданию форума общественности. Et suite à votre initiative, nous allons commencer le travail pour mettre... Мы придерживаемся Парижских соглашений. Mais vous connaissez bien notre position. Nous allons commencer à en parler. Nous tiendrons aux accords de Paris. У нас решение принято по этому вопросу. La décision est prise И мы намерены их исполнить. et nous la suivrons. Вот. Что касается двусторонних отношений, то я бы хотел отметить, что после нашей встречи в Версале все, о чем мы договорились, все реализуется, двигается. En ce qui concerne les relations bilatérales, je tiens à souligner que depuis notre rencontre à Versailles, tout ce que nous avons décidé se réalise. Мы приняли вашего министра иностранных дел, вот недавно в Париже состоялись повторные консультации позавчера. Nous avons reçu à Moscou votre ministre des Affaires étrangères. Avant-hier, les nouvelles consultations ont eu lieu à Paris. Mettre au point le forum des sociétés civiles. Вот так что, в общем, двигаемся по всем направлениям, о которых говорили в ходе встречи в Версале. Donc je peux constater que dans tous les domaines dont nous avons parlé à Versailles, nous avançons. merci beaucoup, Président cher Vladimir. D'abord, merci pour l'engagement clair sur le climat, c'est important. Спасибо, Владимир. Спасибо в первую очередь за то обязательство, которое ты взял на себя в рамках климатических изменений. Это очень важно. Parce que si nous ne nous engageons pas, rien ne se fera spontanément. Если мы не будем брать на себя обязательства, ничего спонтанно просто так не получится. Et je pense que c'est compatible avec plus d'innovation, plus d'activité économique et à la fin une discussion qui sera justement plus cohérente autour de la table du G20. И я думаю, что все это совместимо и с инновациями, и с экономическим ростом, и в конечном итоге, я думаю, за столом 2020 все примет больше связности, больше логики. Nous avons ce matin, je ne reviens pas à évoquer le sujet ukrainien avec la chancelière, nous aurons l'occasion d'en reparler. Pour tout ce qui est des sujets et bilatéraux et des sujets régionaux, je me félicite aussi de la qualité et des relations de travail qui se sont nouées depuis. Мы сегодня об этом говорили совместно и с тобой, с канцлером Германии. Я думаю, что об этом у нас будет еще возможность поговорить вот сейчас во время двусторонней встречи. Мы обсудили некоторые двусторонние вопросы, мы также обсудили некоторые региональные проблемы. И я с большой, мне очень отрадно, когда констатировать качество и